Привет всем, друзья! Если у вас дома нет камина, а очень хочется, то это видео как раз для вас. Сейчас вы узнаете, как своими руками сделать из подручных материалов домашний мини-камин. И для всего этого сложный инструмент не понадобится. Для изготовления самоделки взял хлопчатобумажную веревку. Немного от нее нужно отрезать. В небольшом количестве горячей воды надо полностью растворить пару ложек соли. В ядреном рассоле веревку нужно вымочить. Это в дальнейшем будет фитиль. Соль будет препятствовать быстрому сгоранию фитиля. Веревку необходимо полностью высушить, и когда она высохнет, на конец веревки надо накрутить гайку. Гайка задаст барьер огню. Таким образом можно легко отрегулировать пламя. Теперь понадобится большая скрепка. Ее нужно немного расправить. Для этого подойдет обыкновенная ручка. В сделанную петельку веревку с гайкой нужно нанизать и скрепку ровно выгнуть. На следующем этапе понадобится стеклянная банка. На нее надо установить фитиль. Банку нужно заполнить лампадным маслом. Также подойдет нерафинированное или вазелиновое масло. При заполнении банки обязательно облейте фитиль, так он скорее пропитается маслом. Пропитанный фитиль положите на крышку банки и отставьте в сторону. Теперь банку с маслом надо поместить на дно сушилки столовых приборов. Эту сушилку я покупал в светофоре за сущие копейки. Стеклянную банку по кругу нужно обложить заранее собранными камнями. Пришло время на стеклянную банку установить фитиль. Остатками камнями фитиль надо замаскировать. Самоделка готова, пришло время камин поджечь. Вот таким простым хитрым способом мы с вами сделали красивый камин длительного горения, который будет гореть месяц, только масло подливай. Кому такая хитрость и идея для самоделки была интересна и полезна, оцените лайком, не забудьте подписаться. Всем удачи, пока!